есть на мотоцикле в открытом шлеме, в каске, часто, особенно при путешествии на большие расстояния, могут возникать ситуации с попаданием в лицо всевозможных объектов, насекомые, птицы, камни, пыль. Для этой цели целесообразно использовать защитную маску. Вот на Алиэкспрессе продается такой вариант маски. Ссылочка будет в описании. Я заказал себе с желтыми линзами маску, так как часто приходится путешествовать ночью. А ночью, как известно, лучше одевать очки с желтыми линзами, которые отсекают синий спектр видимого света, и таким образом улучшается восприятие окружающих предметов. Линзы были заклеены с внутренней и внешней стороны защитной пленкой, которую необходимо снять перед использованием маски по назначению. Маска оказалась довольно легкая. На вид, конечно, она такая хрупкая, но в принципе со своей задачей, именно защитой лица от всевозможных предметов, которые могут встретиться в атмосфере, справляется. Единственное, что при надевании маски мне поролон в области носа сдавливал несколько нос, что немного затрудняло дыхание, поэтому пришлось подровнять немножко, как бы срезать там края этих поролоновых вставок. На фото видно, как это было сделано. И после этого маска великолепно сидела на лице, что особенно приятно, что в отличие от визора, который применяется в шлемах типа интеграл, модуляр, запотевает при остановке. Здесь же такого эффекта не наблюдается. Поэтому маску можно не снимать на остановках. Hasta la vista, baby.